Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Снегурочка. Русская сказка. Жили-были старик со старухой. Жили ладно, дружно, все бы хорошо, да одно горе, детей у них не было. Вот пришла зима снежная, намело сугробов до пояса, высыпали ребятишки на улицу поиграть, а старик со старухой на них из окна глядят, да про свое горе думают. «А что, старуха?» — говорит старик. «Давай мы себе из снега дочку сделаем». «Давай», — говорит старуха. Надел старик шапку, вышли они на огород и принялись дочку из снега лепить. Скатали они снежный ком, ручки-ножки приладили, сверху снежную голову приставили. Вылепил старик носик, рот, подбородок. Глядь, а у Снегурочки губы порозовели, глазки открылись, смотрит она на стариков и улыбается. Потом закивала головкой, зашевелила ручками, ножками, стряхнула с себя снег и вышла из сугроба живая девочка. Обрадовались старики, привели ее в избу, глядят на нее, налюбуются. И стала расти у стариков дочка не по дням, а по часам. Что ни день, то все краше становится. Сама беленькая, точно снег, косорусая до пояса, только румянца вовсе нет. Не нарадуются старики на дочку, души в ней не чают. Растет дочка и умная, и смышленная, и веселая, со всеми ласковая, приветливая, и работа у Снегурочки в руках спорится, а песню запоет – заслушаешься. Прошла зима, начало пригревать весеннее солнышко, зазеленела трава на проталинах, запели жаворонки, а Снегурочка вдруг запечалилась. «Что с тобой, дочка?» – спрашивает старик. «Что ты такая невеселая? Или тебе не можется?» «Ничего, батюшка, ничего, матушка, я здорова». Вот и последний снег растаял. Зацвели цветы на лугах, птицы прилетели. А Снегурочка день ото дня все печальнее, все молчаливее становится. От солнца прячется, все бы ей тень да холодок. А еще лучше дождичек. Раз надвинулась черная туча, посыпался крупный град. Обрадовалась Снегурочка граду, точно жемчугу перекатному. А как снова выглянуло солнышко и град растаял, Снегурочка заплакала, да так горько, словно сестра по родному брату. За весной лето пришло. Собрались девушки на гулянье в рощу, зовут Снегурочку. «Идем с нами, Снегурочка, в лес гулять, песни петь, плясать!» Не хотела Снегурочке в лес идти, да старуха ее уговорила. «Поди, дочка, повеселись с подружками!» Пришли девушки со Снегурочкой в лес, стали цветы собирать, венки плести, песни петь, хороводы водить. Только одной Снегурочке по-прежнему не весело. А как свечерело, набрали они хворосту, разложили костер и давай все друг за дружкой через огонь прыгать. Позади всех и Снегурочка стала. Побежала она в свой черед за подружками, прыгнула над огнем и вдруг растаяла, обратилась в белое облачко. Поднялось облачко высоко и пропало в небе. Только и услышали подружки, как позади простонало что-то жалобно. «Ау!» Обернулись они, а Снегурочки нет. Стали они ее кликать. «Ау! Ау! Снегурушка!» Только эхо им в лесу и откликалось. Вот и сказочки конец. А кто слушал... Молодец!